общем, всем привет! И сегодня мы будем готовить, печеньки в микроволновке, вот. И для этого, она только вот эти ингредиенты сказала, и все. А что еще? Мука. Короче, нужно масло, как это называется? Короче, простое масло, потом яйцо, мука, сейчас. Ой. Сейчас, секундочку. Мука, вот мука. Сахар. Сахар. Ой, вон сахар. Секундочку. Ну, короче, вместо того масла мы решили взять подсолнечное кисешку. Скорее всего, чашку. Чашку? Чашку? Чашку. Вот чашечка. Вот такая вот чашечка. Короче, 2 ложки подсолнечного масла выливаем. 2, да? Это что, мало? Нет, да стой. Я не знаю, как бы. А столовые ложки или какие? Фиг пойми. Да. Вот, сейчас все приготовим. А я не умею. Ой, господи. А нужно же... Так можно было? А давай тебе ножку понадобится. Видео. Видео. Что теперь? Сахар. Вот он. Да. Сахар. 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 1-2 ложки сахара. 2 ложки сахара. Ой. Ага, а если она не сладкая получится? Что сделаем? Мешанькаем. Мешанькаем. Теперь, короче, как ее добавлять? Вот так, из этой прям. Сколько муки? Пока не станет густой. Да неудобно так. Что? Сейчас, короче, нужно взять вот такую вот чашечку. Вот такую вот чашечку. Вот такую вот. Взяла пол этого, короче. Только ты скажи, так когда все. Все. Эх. Ой. Опять мешанькаем. Мешанькаем. Короче, еще добавляем столько же муки. Вот. Еще добавим столько же муки. Опять смешаем. Короче, добавляем еще пол. Сейчас, секундочку. Еще пол кисешки муки. Потому что у нас тут какая-то... Ой. Спасибо. Извиняйте. Короче, добавляем еще. Одним словом. Все. Добавили. И, кстати, новая рубрика, когда будем готовить на ютубе, на канале. Теперь остались финальные штрихи. Это просто сюда, вот, получается, разложить эти печенечки, да? И их в микроволновку поставить. И ждать, пока приготовятся. Вот. А сейчас вот так вот, в общем, режем печенечки. Ты будешь как-то рассказывать тебе как-нибудь? Скалка нужна! Да. А где она? Не, можно без скалки просто так примять. Да? А я думаю, так прям. Вот какие-то... Ну, в общем... Вот такие вот печенька вот такая получается. Вот. В общем, вот такая вот получилась
картина. И теперь ставим на сколько? Минуты на 2 сначала. На минуты на 2 сначала. В общем, вот микроволновочка. В общем, прошло 2 минуты, и сейчас будем доставать. И, ну, как бы, да, ничего, вот они такие же. В общем, сейчас поставим на 5 минут сразу. Вот, 5 минут. Пошли. Вот половинка немножко есть сейчас. Пахнет, о, господи, печеньками вкусными. Нереально. Я боюсь пробовать. Готово? Думаю, пусть все. О, минута прошла. Нет. Прошло полминуты. Где коричневое, они более-менее, а там вот что-то. Ага. Что-то не то. Всё. В общем, прошла еще 1 минута, и вот такие вот печеньки. Я не знаю, правда, знаешь, они, может, должны быть коричневые, как бы больше, но они просто немножко коричневые. Где коричневые, они там более-менее. Мне кажется, что-то тут не то. Вот это вот. Это, кстати, сердечко, она вот хорошо сделалась. Вот, смотрите. О, уже такие. Может, еще реально поставить, нет? Просто они желтые Не еще. все. Не все. Ладно, сейчас, возможно, мы еще на минуту поставим. Не все, некоторые, вот, которые еще белые. Он на фоке. Короче, вот такие вот печеньки вот получились. И, ну, мне кажется, это на любителя. Кир, тебе понравилось? Ну, можно сказать так. Ну, мне точно понравилось. И, короче, пробуйте, делайте, понравится, продолжайте. Нет, так нет. Всем пока.